Передатчик сигналов. Прочтите инструкцию к нему внимательно. В нем также есть карта. Подземная база глубока и обширна, так что следите за своим местоположением. Ты не тот самый супербыстрый световой флэш? Отдайте ребенка. Мы тебя давно ждали, мы знали, что ты пойдешь этим маршрутом. Великолепно. Вот почему ты достоин смерти. А быстрее ты не можешь? Преступник конца выпуска 44-го класса. Световой флэш. Вы? Понятно. Так их целью с самого начала был я. Наконец-то мы встретились. Лицом к лицу, я дождаться не мог. Жаль, мы почти разрезали его на куски. Я думал, будет сложнее. Хватит болтать. Он разрезал стены? Не может быть. Как я и думал, вы из деревни. Зашли так далеко просто, чтобы убить меня? Тут становится тесновато. Давайте немного переместимся. А это местечко неплохое, да? Мы забрали его у монстров силой. Может биться на полную. И драться серьезно. Запомни имена своих убийц. Золотой 37-й выпускной класс. Штормовой ветер. Адское пламя. Кто вас нанял? И что ты сделаешь, если я скажу? В одиночку уничтожишь его армию? Лучше умри. Мы хотим править миром своими силами. Вы боитесь проиграть? Почему не выпускаете свою силу? Ого! Так ты все равно последовал за нами. Какой доставучий парень. Не надо недооценивать нас. Позвольте преподать вам, наглецам, урок, что вы никогда не сможете превзойти меня, просто став монстрами. Знаешь, слова назад уже не возьмешь. Огненный выброс, пылающий удар. Невозможно, он смог справиться с этой техникой, когда я в форме монстра. Молниеносный выпад. Так твоей целью было уничтожить оружие? Без сомнений, его навыки на таком же гениальном уровне, как у нас. Мы закончили? Вполне достаточно. Пора бросить сражаться с ним как ниндзя. Истинная форма нашей силы.
Абсолютная техника. Световой разрез. Дерьмо! Почему? Если у тебя был такой козырь в рукаве, почему ты не использовал его с самого начала? Я лишь искал способ покончить с вами обоими одновременно. Было бы проблематично, если бы кто-то из вас сбежал. В конце концов, остальным членам С-класса пришлось бы повозиться с вашей скоростью. Вам следовало бы избегать схватки со мной любой ценой, вот и все. Избегать схватки, да? Ты действительно раздражаешь. Убийцы, как мы, существуют только в тени и относятся скорее к инструментам, чем к людям. Мы желали быть на одной стороне с грабителями, правителями. Скажи нам, Световой Флэш, где конкретно мы ошиблись? Вы мало тренировались.